Следующая защищается команда номер 7, так что готовьтесь и найдите способ передать мне презентацию. Любым удобным для вас способом. Привет всем. Вот. Успели мы не так круто, как предыдущие ораторы здесь? Ну, что-то сделали. Вот. Ну, мы знаем, есть люди, которые периодически забывают выключить звук, когда заходят в университет, и включить, когда с него выходят. Ну, может, кто знает, ну, другие места. Проблема в том, что ну, где находится Android телефон, те знаю, да? Возле розетки. Его найти легко. Вот. Соответственно, мы придумали приложение, которое не использует GPS, и при этом а, находит местоположение, мы его задаем и а, можем соответственно, там, автоматически включить или выключить там, звук или виброзвонок, а, когда заходим в какое-то какое место. Вот. Далее Леша расскажет больше. Ну, короче, основная фича это то, что не используется GPS, не используется интернет, тогда когда приложение работает, и нужно определить, делать что-то или не делать. То есть оно работает по базовым станциям, а собственно, информация этих базовых станций только скачивает только в момент, когда эта точка создается. Вот, вот основная фича этого приложения. Потому что аналогов таких, я думаю, наверное, вы уже могли слышать и видели э, достаточное количество. А основные самые клевые идеи мы приберегли на будущее. Ну интерфейс тут незамысловатый. Если это список всех, всех этих, всех тасков, которые, на которые нужно реагировать, и собственно создание этих тасков это просто клик на ленточке на мапе и выбираем что? Простейший интерфейс. Как ну не так как кошечка, конечно, но скажем. У нас все вопросы есть? Которые можно задавать потом.